Ну, прошлый год интересно было в этом самом. Тихо, слушай. На острове Духов, когда народ прыгал со скалы. Вот это интересно. Это вы меня заставили. Да, прям заставляли. Каждого заставляли прыгать. Вот некоторые вы сказали, ты что, выталкивали. заднюю включу это? Вообще никого не заставляли. Все сами прыгают. И в порог никого не заставляли. Какой там у нас там самый... Кивериси был. Никого в этот порог не заставляли идти. Даже двух этих джигитов, которые на байдарке тонули. А ты тоже там? Да, это мы с Андресом пошли туда. На острове Духов такой прыжок интересный был понаблюдать за народом. И страшно. Давай ты, потом я. Давай я. Давай ты, потом я. Давай я. А, я уже? Он, потом я. Тихо. Так, ну у меня, наверное, самое интересное впечатление, это два похода были, правда, давно уже. Один это ЛСК 8-го года, а второй это Академия безопасности 12-го года, потому что это были два похода, которые полностью были посвящены морской тематике. А что такое Академия безопасности? Ну, я с Воздвиженским и с детдомовцами ходил на базу Дюца на острова. Они робинзонадили, там, короче, 3 патруля было, и в течение недели они жили каждый на своем острове. Вот. Да. Прикольно. Ну, то есть патруль на остров. Вот. То есть, получается, вот и на ЛСК, и на Академии безопасности был, ну, грубо говоря, это был один большой морской активитет, то есть, как бы, паруса, все дела. Там им еду давали, вы не переживайте, неделю Ну да, ну то есть, грубо говоря, просто они жили не на острове, точнее не на большом острове, а каждый на своем. Прикольно. Вот. Ну просто это просто очень интересная программа, которая вот очень мало было походов вот именно с морской темой. То есть они были, но это были части походов, а там были полностью посвящены именно морской теме. То есть ЛСК были на Шардонских островах, а Академия безопасности на базе Дюца на островах. Мы все. Да, ты на яхте еще там был. И потом после ЛСК... Перед этим был этот фестиваль «Люди ветра» на набережной, потом мы поперлись на ЛСК. Год. Да, а потом еще Кишская регата сразу за ним. Правда, я на Кишскую не поехал. Кишка. Да. А еще мы мужика мертвого нашли. А, кстати, с Академии безопасности пошла легенда о Голом, который по базе Дюца бегает. С топором, который? Нет, который которого там самый старший патруль нашел у себя на острове, условно. Когда они ночью запустили красную ракету сигнальную, и к ним прибежали, они сидят у костра, короче, все вот такие вот, прям вот такие вот, говорят, у нас голый мужик по острову бегает. Вот. Голый мужик бегал, кстати, знаешь, когда? Когда мы кого-то высаживали, Ильина высаживали, и Федорова высаживали на Шардонов на Робинзонаду. Че он там бегает? Ну, это я... Мы высадили, они доплыли до острова, сказали, что все окей, там же как просто показываешь, общение же прекращается. Мы оплываем остров, и Артем Дождомиров говорит, там голый мужик по острову скачет. Вот это тот же самый остров, ему там 300 метров длиной он. Мы меняем курс, подходим к этому самому берегу. И реально голый мужик в тайгу убегает. Как может туристы? Ну, Да, это туристы, это реально туристы, они вот бегают там голышом по острову. Поэтому мы там уже... А, подожди, ты же... Мы там забирали уже Макса и этого самого. И Женьку, только я не помню, кто с кем был. Кто с кем Робинзон. Ты тоже же на Шардонах Робинзонадил? Я как раз, по-моему, с Женей Федоровым. Ты с Женей был, а Макс тогда был, наверное, с Андреевым. Никитой. Да. Потому что ты когда заснул, Федоров вызвал эту самую. Да. Потому что Федоров наелся черники, и у него что-то с этим, с животом. А я думал, там вообще тема была какая? Я не знаю, но он... Да ты говоришь. Так я уже все. Так я тебе почему это... Блин, Дима. Давай говори. Говори. Я уже все. Только что говорили. Тогда еще, по-моему, Настя с Настей Вальцевой Робинзонадили. Да. Причем самое интересное, что вот у Ксюхи Сургучевой тоже напарник был, который ушел. Ксюша Сургучева с Настей Вальцевой. Ксюша с Настей, Настя отвалилась, а Ксюха решила остаться на острове. А я, так как я первый сходил, я думал, что вот парой зашли, парой вышли. И получается, если Женя сдался, то получается, я тоже сказал, ну ладно, все, тогда я возвращаюсь. А потом, когда я понял, что можно было остаться, я думаю, блин, надо было остаться. Потому что я тогда завалил Робинзонаду.
Все. Ну, мы... Было очень классно. Можно с Герой на радио идти, нормально. Ну, давай, Байки Дим. Геры. Ну, у моих родственников не было калины, на которой я мог гонять. Что? У моих родственников не было калины, на которой я мог Да гонять. там никто не бегал, они просто... Но Что хочешь, вот расскажи, что тебе настроение подняло, что ты помнишь крутых. повторяться и не буду, но да, первый раз, когда сел за руль, это было круто, здорово. Но самое такое, о чем я могу говорить вот постоянно и в подробностях, это, наверное, когда мы сутки на острове сдавали. На Охте? Да. Клевая Не затея. надо. Да вообще. Не надо. Нет, Что было крутого? Весь сжег. Что? А, вы же пожар устроили же там. Ну, чуть-чуть. Они Два вообще, раза. они вообще нарушили все, что могли. За 3 часа утонули, пожар устроили. я про- И полную герму воды Теперь привезли. давай, Дима, давай кому Резко, да, холодно? Я рассказывать не буду, это надолго. Побеждал сильного чувака. А, у меня короткая. Просто дебаг вообще. Мы с Ваней семки взяли на этой, на Охте. Я помню, они притащили такой пакет. Семок? Да. Я такой, они такие говорят, смотри, что притащили, там такой пакет. Семки и тушенку мы оттуда забрали. макароны, супы, чай, Мы с Лехой тогда еще перед отплывом нашим с Кстати, острова еще помнишь, пошли эту воду туда. прям черпал из озера такой. Это Леха был. Они пили вот прям с этим, Ты попутал. с Ваней. Мы только семки ели на Охте. Я, конечно же, не хотят люди рассказывать. Не, мы забрали тушенку. Но мы много чего взяли. Мы забрали семки и тушенку. Мы хотели сделать борщ, Спасибо хотели за то, гречку что сделать. сказали, что Или есть. макароны. Я жалко, Чай. Потом мы с Катей нашли. кому-то Яйцо, вообще чай. нечего сказать. А чего вы завалили-то? У вас же целая бочка еды была. Мы завалили. Вообще, Вообще вы как бы никто из вас не придержался. мы не сдавали с Ой, Лехой. какой ты профессионал. Ты сколько мы раньше ходили, прям реально на целую сковородку эти яйца собирали. Да Еще, это было знаешь, так колешь там, страшно. когда На вроде пне, попадет нормальное яйцо, и тогда там уже с ногой. на пне Такое такого варить идет большой чудиком. пенил такой. Знаете, называется дети этих самых чаек. Чаеныши, Девчонки. Неправильно. Кирюха. чайники. Чайчики. Реально? Да? Чайчики. Не чаёночек. Чаинки. Вон он видел, сам видел. Чайчик. Где чайки? Книжки? Или назвал просто? На мусорном баке. Едем на машине такой, смотри, чайчик. Я? А еще у нас была, знаете, какая тема? У нас, когда Ксюша Сургучева с Дождомировым давали экстремальные ситуации, им нужно было зимой лизнуть карабин. Кирюха прилип около машины, к столу нормально. Я вот только двинулся, смотрю, стоит. Тем, что ты знаешь, что тебя ждет, но ты должен все равно шагнуть в эту сторону. И они долго, они час, наверное, собирались. Да? Ой, мой первый И с карабин. карабином стояли, такие, что теперь делать? Карабин не стоп. За какие палки. Помню, дома Дима листал. А? Свою, главное, лежит, нормально. Давай, раз и принес. Да хочу. Давай. Чего, ты готов следующей зимой, да? Нет, мы просто говорим, как я в палке лежал. А, ты Я тоже сначала как- свою Вот лизнул, сначала я не прилип. Потом мне Катин папа предложил, ну и прилип. А вот это будешь? Где там ножик у нас еще? Кое-кто хочет сказать. Ты заговорил. Карабин, ладно, он еще болтается. Давай В трубе теперь. какой-нибудь. Надо с тобой трубу носить. Это раньше воспиталка гуляет, ну чайник такой. Серьезно? Да. В советское время? Да, детишки не гуляют. А я не прилипал, не помню, что я прилипал. Я только руками. Я думаю, что раз 5 точно были. Чайника не помню. Чайника тоже не помню. Нет, чайник это для тех, кто себя плохо ведет. Она его остужает и на него налепливает в рот. Ой, это он сделал. И потом мне лох. Еще браслет. В этом году в Норвегии клевая речка была такая, прям белая-белая. Прям даже с рыбой?
И не с рыбой тоже прикольная. Это когда еще ехали А, туда. да, это клево. Слушай, там такая... Марьяна в меня вцепилась, я вот Ост, смотрела, этот, она- что там, мостик этот навесной там, да? Да. Клевый же. А вообще человек Я с помню, морожкой. как я только в ледяной Человек с горе. морожкой шел там. В ледяной. Человек с морожкой, то есть, Когда мы спускались в первый день с оленей мы горы. там этих фотографировали. Леха Где еще это дайте им дамба зарежку. была. Где это леденющая вода. А еще лед. Ты снимаешь? Где вы, наверное, не купался последний. Снимаешь? Там еще и дали. Тебя? Меня? Я себя не вижу в камере. Когда мы там играли. Вот же ж, ты же ж. Где? Вот же. Я не вижу. Вот же. Я не вижу. Там холодно было ночью. Где? На рыге. А так Ну не надо. мы должны были готовить завтрак, и мы поставили будильник, выключили, просто вылезли по этому будильнику, выключили его, сейчас 5 минуточек, просыпаемся, 3 минуты до подъема. Мы как вскочили, побежали. В итоге успели, пока все вставали, мы готовили кашу. Но мы так мало. Я 3 раза дежурил с Катей. Ну, получается, вот у нас же 2 кухни обычные. И, получается, в одной кухне был я с кем-то, а в другой Катя. И 2 раза подряд я проспал. Да, было дело. А на 3-й раз я дежурил с Катей, Причем, и знаешь, я все равно полчаса проспал. прошло, уже почти все, я такая, идите, кто-нибудь Диму уже разбудите. 1 раз в Импелахте, а 2 раз в каком-то походе. На А 3-й раз на Охте Охте. проспал, да. Это 3-й раз. Ой, Дима меня в Рубинах Да, мы 3 раза Помню, как я Ване в разных на группах, и он каждый раз ногу поджег. проспал. А, Ваня же еще тоже это, в печке проснулся с ногой. Не, самое лучшее, это когда мы яблоко Дежурим, съедали. а он нет. Вот На уже. Импелахте. Лахте-то никаков. Воду налила туда. Так у нас масло загорелось, Вика, что она? Взяла ковшик воды туда. Раз, Ганс, give me a fire! Fire! Что там, яблоко или как? яблоко мы жарили. Еще Катя в масло воду налила, да? Я Вика. не... Нет. Вика, она как химию сдала? На сколько баллов? Это больше физика, а не Это химия. было за 5 лет до того, как она химию сдавала. Может, она после этого решила. Практика. А я ботинок порвал. Я помню, они еще с Федей вечно собачились. Федя, типа, и Вика. Нет, ты старше, кто главнее, типа. Вика старше, а Федя парень. А прошлый год или позапрошлый был ЛСК-то на Уксиярве? Позапрошлый. Позапрошлый. Норвежцы, когда приезжали. Да, еще Брэда пострелили там. Да, когда, да, Ой, его ты ногу еще Вика ремонтировали. топором фигачила. Чурку. Вообще. Что он еще не вставал, мы ходили его в очередь будить. Он уже А, как раз на Уксияр еще такая тема была, я не помню, мы куда-то на рафтах пошли, и этого Ветишева Мишу назначили на рафт, а он поехал, я не помню, как девчонку звали с Волков. Люда. Люда, да, он поехал, короче, с Людой. Да, ну, в общем, короче, с кем-то из них он... Блюдо, которое верблюда. Да, Ну, Потому что она самая. съела. Да, и, короче, получается, они были втроем на рафте, вот он, она и Димон. И что-то в один момент они там что-то перебесились, и, короче, Люда с Мишей каким-то образом попали в воду, а Димон остался один на рафте, и его течением понесло в сторону моста туда, ну там, короче, далеко. А я с Салатом был на катамаране, по-моему, я был с Вы Салатом. тоже на рафте были. Это где было-то? Это на Уксияре вот как раз. Вот, а мы с Салатом, ну я вижу, короче, что Димон остался один на рафте, на большом, вот самом большом красном. Ну, на большом, короче, неважно на каком. Вот, и... Они одинаковые. Красный и синий. Ну, какой-то из них на самом... Короче, ну, смысл в том, что Дима один не может с ним справиться. Вот, потому что всего одно весло. И нам пришлось с Салатом вдвоем догребать до Димона, ловить на течение его, потом там через карабин подцепляться и тащить его на этом, на буксире. Миша обещал это никому не Мы там еще рассказывать. купались. Я Мише Я обещал... там еще спиннинг утопил. Я 2 года назад обещал Мише это никому не когда мы рассказывать. Да, мы с ним плавали за спиннингом кстати, туда, нашли. прямо в эту речку. Подняли потом? Да, нет, мы нашли спиннинг, он на береге лежал. Потом он что-то рыбачить начал. И мне его... И А, всё. да, мы сначала поехали его просто забирать, и на обратном пути утопили. А как? Не знаю, как мы Он не прицепились. привязал. Его сандаль схватилась. Я Илюха поймал. Времени 21 минута, 21 час 41 минута. А 4:10 Леха, давай.
А он не мог ее отпустить. Там ребята. На охоть, да. Здоровая же, да. Там щеп, что ли, червяк какой-то еще. Нет, У меня жопу подумал. ты еще сказал, что тебе батя купит спиннинг хороший. У меня вот здесь тоже. Здесь Бывает. Да, я помню, друзья. Ты говорил, Я что помню, да, друзья, да, друзья. Хороший спиннинг, да? ты еще говорил, что будет два, чтобы еще с дядей Ромой ходить на рыбалку. Вместе, вместе. Да легко, легко, могу себе позволить. Я могу себе позволить. А так нечестно, так уже это нечестно. Только спиннинг. Причем мы поехали-то за шортами, а не за спиннингом. Я про спиннинг. Какими шортами? Я шорт так и не нашел. Ну ту бутылку нашли какую-то с водой. Спиннинг, блин, утопили. А я не помню, я Мы то ли... что-то форель хотели выловить. Да, это скорее всего, короче, за садки зацепилось. А мы далеко были от них. А за что тогда? Мы вот, получается, вот вышли из этой Но это же не реки. клевало по-любому. Да не Хотя- клевал, мы тогда погребли. А ты его не привязал, ты его просто положил. А, и мы быстро погребли, и Да. И он... мы его еще искали веслами, блин. Там глубина-то была по грудь, наверное. Да я хотел нырять, но что-то... Не хотел. А, кстати, нырять, помните, как я веревку утопил? А, вот соплю ты взял, просто кинул. Я кинул, я думал, она плавать будет. Взяла, Она утонула. уже сырая была, как она Ну, выплавала. она же до этого плавала. Взяла, утонула. Такая. Сколько она была? Короткая, по-моему, да? Ну, нормально. Фонариком хотел искать. Да. Я помню, что это фонарик в котел варил. А, Герман, ты не помнишь, как ты целый рафт в большом толе перевернул? Помню, я помню. Мы там еще с Дашей. Было страшно. Максим, мы там еще с Дашей были. Там все в воде, там еще дальше. Да, когда еще шпиля... Или окуня поймал. Да, было дело. Блин, так тупо. Так стыдно было. За что, за рафт или Ну, какую? Что? за рафт, то, что перевернул. Что-то говорили, что-то там Тарасов что-то сделал. Я не помню, кто там что сделал, но смысл в том, что нас просто на бочке развернуло боком и перевернуло. Ну, кто-то говорил, что типа ты командовал, Да вообще-то ты виноват. грести или не Ты, грести. А ты Тарасов сказал типа, грести, да и нафига, вас и перед продолжил. большим толем развернуло. Вас не в бочке развернуло, вы уже в бочку Мы в зашли. бочку вот так вот зашли, типа боком. Ну, Ну, вот нам, сразу боком. И вас просто туда так. да, и нам подняло морду первый раз. А, нет, первый раз мы с дождиком заходили, нам подняло морду вот так вот, но мы упали как бы. Ну, а потом я пошел без дождя, и я вот, у меня подняло, получается, правый. Да потому что ты боком зашел, у вас вот так вот. Да, потому что не вырыли. Я помню, как мы на Охте, короче, последний день-то помнишь, где мы ночевали? Там порог Да, такой был. да. Вот. Я тогда был на рафте с Сергеем и Алексеем. А, когда вы скатились, не Да блин, ну как Рома скатывался, типа там уже такая плита была, ну, по ней аккуратно. А мы что-то тупанули, в центр пошли. где эти... Нет, сначала типа ровно, ну там какие-то кочки, а потом что-то я смотрю, а там такой обрыв просто вниз. И там такие эти торчат, короче. Да. Ебать. А я на бойде. Леха, короче, вот типа Леха передо мной, а я за ним. И что-то мы что-то уперлись, и Леха просто вылетел туда. Я его за ногу успел схватить. Так, он Я вылетел. помню, Кирена, короче, сидит, вот, все гребем. Там такой порожек маленький. Там единственный камень. Единственный за все это время мы шли. И, короче, Кирена сидит вот так впереди. Вот так. Мы, короче, падаем, она пол закрытыми глазами туда просто так башкой вниз, пульку вот так. Ее так взяли, достали оттуда. Она вообще не гребет, она так, знаешь, так, знаешь, условно, Как будто спит. типа, смотри, нас раз она гребет, нас дергает она, да, и все, просто вот так щучка как будто, ну, Поближе можно подсесть.